дома, в тихую безлунную ночь. Я ворочался, пытался найти удобное положение, но все равно мне было неспокойно. Что-то сегодня ночью было не так. Я ворочался и ворочался, пока наконец не нашел удобное положение. Я закрыл глаза, но не почувствовал большой разницы. В комнате было и так слишком темно, чтобы увидеть хоть что-то. Я лежал тихо и неподвижно, тело расслабилось, и разум затуманился, и я наконец был готов к необходимому мне отдыху. Вдруг тишина была нарушена. Мои глаза широко открылись, а в голову сразу полезли страшные мысли. Почти без всяких сомнений, это был звук удара кулака по стеклу. Но нет, это не может быть. А зачем кому-то будить незнакомого человека у него дома? Подумай логически. Если кто-то хочет вломиться, то зачем ему стучать в окно? Они просто разбили бы окно, вломились в дом и наделали много шума. Либо пытались бы вести себя как можно тише. Зачем стучать? Монстров не существует. Я немного успокоил себя и мог бы просто посмотреть в окно, но я отвернулся в другую сторону. Я слишком напуган, чтобы повернуть голову, боясь увидеть свой самый большой страх за окном. И все же, что это может быть? Может быть, пара птиц ударились мне в окно? Это слишком неправдоподобно. Может, это какие-нибудь детишки гуляют ночью и стучат в окна, чтобы повеселиться? Это возможно. Давай еще подумаем. Может, это все мое воображение? Может быть, я услышал обычный скрип в доме, и моя паранойя превратила его в стук? Нет, определенно это не мое воображение. Эти чертовы дети постоянно шалят. Они не сдадутся, пока не получат какой-то реакции. А может быть, какой-нибудь ужасный урод стоит на улице, который только и ждет, когда я выйду, чтобы напасть на меня. Не будь параноиком. Кроме того, он снаружи, а я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я знаю, что я в безопасности. Монстров не существует. К тому же я еще не совсем сюда переехал. Может быть, эти дети поймут, что я крепко сплю и оставят меня в покое. Нет, это не могут быть дети. Ни один ребенок не будет так долго ждать, только ради того, чтобы разозлить кого-то. Им бы просто стало скучно, и они двинулись бы дальше. Но что это тогда? Почему серийный убийца из всех людей на свете выбрал именно меня? Подумай логически. Монстров не существует. Не будь параноиком. Они снаружи. Я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Но если это не монстр и не убийца, тогда кто? Просто притворись, что крепко спишь, и может быть он уйдет. О боже, я не могу не думать об этом стуке. Я ненавижу этот непрекращающийся стук. Пожалуйста, уходи. Оставь меня в покое. Я теряю надежду. Кто бы это ни был, он собирается зайти внутрь и сделать со мной что-нибудь ужасное. Выдохни. Теперь сделай глубокий вдох. Я ощущаю, как сердце выскакивает у меня из груди. Просто расслабься. Монстров не существует. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Повторяй это. Не позволяй страху победить себя. Просто делай вид, что спишь. Не шевелись. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Монстров не существует. Просто делай вид, что спишь. И молись, чтобы это закончилось. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Слезы начинают стекать по моему лицу. Монстров не существует. Монстров не существует. Они снаружи, я внутри. Пока не услышу треск стекла, я в безопасности. Я больше не могу это выносить. Я сойду с ума, слушая этот стук. В конце концов, если я посмотрю, кто там, я успокоюсь, сделаю глубокий вдох и повторяю себе еще раз. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Я делаю еще несколько вдохов. Мое сердце стучит с такой силой, что готово вырваться из груди. Я медленно поворачиваю голову к окну. Мое сердце останавливается, и я слишком напуган, чтобы кричать или пошевелиться. Я повернулся к окну и увидел бледную фигуру со светящимися глазами, смотрящими сквозь меня, прямо мне в душу. Ужасная ухмылка расползается по его лицу. Все это время оно стояло внутри, стуча в мое окно. Sad girls need love too.